Это FPV-дроны для обучения личного состава. Программа она обширная на поле боя. Дроны летают кругом. Скиды, разведка, тяжелые дроны, которые скидывают по ночам боеприпасы и непосредственно FPV-дроны. Универсальное орудие как против пехотинца, так и против тяжелой техники. что необходимо делать, как действовать, если услышали или заметили их ведро. Оптимальный вариант, конечно, это пытаться скрыться в какое-либо из помещений, может быть, блиндаж, забежать в густую посадку. Мы 17 миссий провели на первой линии. Сами использовали дроны, сами и ловили также дроны их. Переджу тут скид і з одного комплексу зроблю нормальний Скі, бойовий. Да? Да, Фіпівішний дрон по команді буде переведений на бойове чергування і буде вже здійснювати враження на тих місцях, куди ми поїдемо. Мотивація в нас дуже гарна. І Як ми нащадки запорізьких козаків, ви самі знаєте з історії, вони воювали до останнього за свою землю. Ми захищаємо свою родну землю. свои семьи, свои дома.